Ще развійте, ну, ну, від… ну, будь ласка, ще раз. Назвіться, будь ласка, ще раз Полковник Островий Олексій Володимирович, і ви стверджуєте, що через роботу казначейства не було можливо вам взяти Розказую, кошти і є їх порядок, на… визначений порядок тендерної процедури, правильно? Вызначенный порядок. Вы, наверное, люди умные понимаете, что как проводится нас. Как? Разглашивается объявление. Ну, объявление, сколько времени? Да, месяц, так? так. 20.05 был подписан Верховной Радой сборник ЗМИН до так, 20.05, в котором был один из пунктов спрощения тендерной процедуры. Так, 20.05 подписали. Было 10 дней на затвердживание этого закона президентом Украины. Он вступил в силу. В течение 10 дней закон не был подписан президентом Украины. В ООО не президент, так? Не было. То есть закон в силу не вступил. То есть прощение тендерной процедуры не прошло. Так? Так. Значит, документы тендерного комитета у нас в областном военкомате призначены, работает, Он выполнил все функции согласно законодательству по работе тендерного комитета. Были размещены объявления, были посланы приглашения. То есть пошел тот период времени, который определяет работа тендерного комитета. Месяц. Так? Месяц. Вот. Наконец-то, в субботу, президент подписал новый сборник змин до закона, в котором есть этот пункт по прочему тендерной процедуре. Есть? Есть. Это было в субботу. В воскресенье его что сделали? Управленным. Воскресенье. Воскресенье и то не на официальном сайте. Его только вчера вечером нашли на сайте газеты какой-то. Я не буду утверждать, потому что, ну, нашли. Задали по этому сборнику законов вопрос казначейства. Как нам теперь провести закупивлю? Давайте. Есть договора, есть уже фирмы, есть характеристики бронежилетов, погодженные с предповидными органами и структурами, которые отвечают классу огнестрельного оружия. Так, это сейчас 120 да. человек? Вот поехали... Я говорю, мы пойдем в брифинговый зал, значит, ФИМ покажет вам эти все документы. Это правда, что 120 человек поехало в Изюм? Еще раз говорю. Значит, правда, э, что да бронежилеты сейчас. Мы были готовы, но разночейство, насколько я понимаю, деньги и договора пока не пропускают. Как 100... то тем, что у них нет разъяснений, как провести эту процедуру без тендера. То есть 120 человек поехали из 20 правдочини? Я ли? на цифры не сказали, это я не я, правильный? не знаю. я не знаю. Они под пулю никуда не поехали. Вы знаете, почему? куда они поехали? вы еще не сказали, что вы не знаете. Но... То есть поехали, что не куда поехали. Не Мы сейчас говорим про бронежилеты, почему не закупили а или куда уехали люди. Говорим мы про сейчас, раз, Мы говорим здесь. про бронежилет. Давайте не прыгать из темы на тему. Да. Так Но вот, иди, так для того, чтобы так закупить, так мы готовы закупить. Есть фирма, которая уже указана проекта договоров. Все, все, все есть. Уже есть даже люди, которые назначены, старшие, которые повезут это закупленное майно туда, нашем батальонам территориального барона. Но в данный момент процесс перевода денег от тех, которые у нас на расчетах, фирмам, которые продают эти бронежилеты, затруднителен. Поэтому я говорю, что палатку нужно ставить не тут, а вот там, где, стоит, где люди затверждают эти договоры. мы не почему и... не может выйти